15 июля. Гремит кругом. Сегодня вообще погода как-то. Вчера дожди были и, душно. Душная погода, одним словом. Духота. Набирая воду. Вот этот объем где-то раза два, наверное, приходится набирать. Потому что в скважине у меня примерно 90 литров. Больше не прибавилось. Год уже прошло. Где-то половину наберу вот сейчас и остановлю. Через минут 20 могу опять уже вторую половину набрать. Когда колодец вот тут был, вот здесь, проблем вообще никаких не было. Воды много было. Ну и смотрите сами, вода чистая, как слеза. Просто вот такая желтизна появляется. Потому что, сейчас, наверное, выключить уже надо. Потому что немножко известь в воде. Поэтому такая желтизна в этом объеме, скажем, в ведре там за год вот так появляется. А так вода вон. Смотрите, как слеза действительно вон. Надеюсь, видно. Холодная. Из колодца. Ну, конечно, тучи гремят сегодня очень сильно. Давайте сходим, калину посмотрим. Сегодня небольшой ролик будет. Такой будничный ролик. Картошка вон. Сейчас дожди вот начались. Хорошо, сейчас чуть-чуть не высохло все. Вон, смотрите, внизу уже под кустиком такая желтые листья. Это от засухи у нас. Засуха начиналась вообще. Думали, уже все погибнет, но продержался. Дожди вовремя пришли. Так. И я вам скажу, калина пустоцвет в этом году. Все выпадает, смотрите. Кустики без ягод вон. Ягоды или выпали, или же птицы уже клюют. Да нет, выпадают вон они. Какие-то хрупкие совсем. От чего это может быть такое? Первый раз вижу. Вон, все выпадает. Прям не держится он. Вот просто я дотрагиваюсь и все. Но сам по себе выпадает. Вон. Хана, короче. Урожая вообще нету. И рябины, и калины. Как охотиться будем? Хрен ее знает. Малину дофига. Малина есть. Хорошо. Ну вот. У меня сериальчик закончился, ребят. Посмотрели. Сейчас уже буду монтировать очередной сериал. Что я не дам никому расслабиться. Сегодня у меня такого фильма не будет, но это я выложу сейчас. Сразу поснимаю. Вот погоду вам показываю. В ком, в принципе, лето мы увидели в этом году. Где-то дней 10 жарко было. Завтра может быть фильм. Да, завтра уже точно будет фильм. Фильм будет на первый СБО, а другой фильм тоже понравится, я вам скажу. Своими руками, что я сделал, вы увидите. Это мусор. Пригодится, может, некоторым. Покажу сварочную работу свою. Заранее говорить не буду.
Но сразу скажу, что завтра фильм будет. Так, ну, в парнике все в порядке, растет. Все. Также писали, что у нас зелень, вот этот огород для этой культуры очень мало мы посадили. Вот, скажем, салат, там лук, морковь. Честно скажу, все, что вы видите, это на год нам хватает. Понимаете? Мы можем, конечно, вот это поле посадить. Все. Все это поле. Здесь еще можем посадить этот морковь, лук, что еще? Всякие разные культуры. Но нам это не надо, поверьте. Нам это не надо, потому что нам это хватает. Это морковь хватит. Укроп сейчас вот мы летом это едим, а уже зимой он тоже нам не нужен. Свекла. Свеклу это мы круглый год кушаем. Вон мультяша увидел нас. Но мы на лаве. Мы не может один там. Жена в магазин ушла. Дети еще спят. Лук, это тоже хватает нам. Что я еще сказать? Кабачки это хоть вообще не посадили. Мы, ну, раз-два, может, пожарим. Я не знаю, зачем жена сажает. Он нам не нужен. 1000 раз уже мне писали, чтобы я держал скотину, козу, молоко там, туда-сюда. Но он мне нафиг не нужен. Это молоко и это коза, коровы. Честное слово. Держать их, как ты, блядь, провинился перед кем-то. Каждый день надо убрать за ними там, готовить им ради какого-то молока. Я этот литр куплю, мне это не на неделю, для меня лично хватит. Никто у нас в семье молоко не ест, не пьет, кроме мультяши. Ну, я ответил на ваши вопросы, почему я не держу. Я держал корову и свиней, и кур, все было. Не хочу повторять эту ошибку свою. Клубника тоже немало уже съели. Хорошо, там чеснок. Ну, чеснок не крупный такой. Но все равно свое можно также посадить. Я говорю, огород большой. Я бы даже половину огорода вообще убрал картошку. Вот этот огород вот на 2 части поделен, как бы с родственниками. И эта половина я бы еще срезал. Нахрен нам на это так столько. Раньше вот это все поле мое было. Наше с женой. С дедушкой, с бабушкой. Да и еще вон там. У родственников тоже там дом был, который сгорел. Возле этого дома круговую все было поле с картошками. Держали скотину, там 2 коровы, там, телята. Блин, сколько тоже желаний было вот раньше. Здоровье, желание. Сколько времени мы тратили. Все вручную делали. Сейчас-то мотоблок и все продает. Очень легко. Там, ряды там спахивать там или картошку убирать там. Ерундовое дело. Да просто лишнее. Кому это надо? Никто сейчас не принимает. Раньше хоть принимали все это дело. Вон он, бездельник домашний наш. Я смотрю, он по столу уже бегал. Залет, паренек. То залет. Кошки, блин, такие. Для них закона, видать, нету. Точно депутаты они. По столу бегают, лазят там. Но, хватит, все. Поснимал я тебя. Он уже большой. Немножко поснимаю свою систему. Ну, я показывал, как я эту систему делал.
есть видео. Много показывать не буду, но вот эту картину только. Сейчас я сделал в прошлом году от скважины полипропиленовая труба, так называемая. Смотрите, какая конденсат. Ну, стеклянная посуда это было. Сейчас жаркие дни были. И вот если посмотреть, вот сюда, смотрите, какие сосульки тут. Ужасный конденсат. Здесь я раньше делал металлопластик вот этот. Здесь конденсата минимум. Конденсата практически нету. Вот здесь вот переходник. Конденсат есть. А от полипропилена все течет прям. Столько конденсата. Вот у меня такой вопрос, ребят. Это я купил неправильную трубу, что от конденсат выдает. Может быть, разные трубы там продаются. Вот мне напишите, скажем, если все рано или поздно у меня эти переходники уже начали гнить. Я хотел все переделать на этот полипропилен. Если я все это сделаю, всю систему, что у меня по всему дому такой конденсат будет в жаркие дни, скажем, теплые дни, или за печку затоплю. Мне надо купить какую-то особую трубу, чтобы конденсата не было. Или что происходит? Вот смотрите. Это нехорошо. Это все капает. Капает. Если, скажем, у тебя будет капать на бревно куда-нибудь, сырость будет, плесень. Вообще жесть. В прошлом году холодное лето было. Вон, смотрите. Видите, что творится? Видите? В прошлом году холодное лето было. И такой картины вроде не было. А в этом году пипец. Ну, такой, как сказать, гидробак, наверное, получается. У меня 2 насоса. Раньше брал вот такими насосами пользовался. Но сейчас у меня насос в скважине. Переделал все. В прошлом году я видео показывал про скважину свою. Рыли скважину. На все про все. На скважину у меня ушло 40 тысяч рублей. Не считая вот это все по мелочи, которые я прикупил, там сделал. Своими руками все делаю, как умею, криво. Но вода идет, уходит. Что потом? Если есть возможность, не надо ни на кого надеяться. Ты уже сам делаешь, уже знаешь, что нигде не накосячил. А где я не умею, всегда зову кого-нибудь из знакомых. Но дома стараюсь все делать сам, своими руками. Ну, в общем, напишите, почему такой конденсат. Что мне сделать, чтобы такого конденсата не было. Труба, может, не такая, какая надо. Вот, видите сосульки, все это. Напишите, это обязательно. Мне надо совет. Поэтому я это все заснял. Может, трубу надо все поменять. Может, какая-то слой такой, что от конденсат трубы тонкая. Ну, в принципе, труба толще, думаю, не бывает. Потом не скажу, что он тонкая, стандартная. Но бывает там несколько видов трубы. Сейчас покажу вам. Вон. Есть еще с красной оболочкой там внутри. Может, для горячей воды. Но это что-то мне не очень понравилось. Потому что у нас все из дерева. И плесень такая штука, что если прицепится, мама, не горюй. Так, ладно, сейчас я... Вон кошка орет, блин. Депутат наш. Опа. Тулан. Тулан спрятался вон. Тучи, ребят, вообще ужасные идут. Прям идут на нас. Круговую. Вон. Сейчас пока походов не будет. Целую неделю вот такая погода. Тучи, гром, молния, дожди. Вообще ужасная погода. Будем ждать, когда устаканится все и очередной поход будет. Он гремит. Так что Тулан тут отдыхает. Вчера целый день гулял. Айда сегодня Тулан отпустил.
Страшно? Нет. Ладно. Анпа. Ну вот, примерно вот так и живем, ребят. Вкратце показал свой быт, свои будни, то есть не быт, а свои будни. В принципе, северо-западный ветер. Кашкарет, блин. Не может вообще один там находиться. Сходили в лес мы ягоды посмотреть. Морожку там собирают полным ходом. Мне стыдно немножко за людей, за тех людей, которые сейчас с ведрами бегут в лес и собирают эту морожку. Морожка вообще не зрелая, вообще не раскрылась еще ничего. Безвкусная, как картошка, блин, сырая. Ну, видать, жадность не держит людей. Да и немножко подзаработать также хочется. Я не осуждаю насчет заработка, но рановато, ребят. Ну что за... Пусть еще хотя бы 10 дней там нормально созреет. Там. Хоть дети вкусные морожку покушают. А сейчас сырые, неспелые собирают там. Ай, блин. Хотя бы ради детей надо собрать вкусную морожку. А не эту картошку, блин. Мост не построили. Так особо далеко уходить тоже не буду. Вон, смотрите. Вот такая картина, ребят. Это наша школа. 90-е построили. Успели построить. Сейчас хрен где что построят. Это до перестройки или после перестройки как-то построили. Насчет черники также хочу сказать. Черники не так много, как говорят люди. Завались, говорит, черники. Да нифига, мало их. Но для боровой птицы хватит в этом году. Шел и до горки дошел, блин. Вообще не хотел сюда сегодня приходить уже. Ладно, думаю, в скором будущем будет стрим на канале. Если есть желание там посидеть на стриме, там напишите, сделать стрим или нет. Нужен стрим или нет вам поболтать. Раз в месяц так-то можно посидеть. Я так думаю. Ну вот прошлый раз снимал здесь еще. Косили. А сейчас уже сено вон сток сделали между двумя синими крышами. Между двумя домами с синими крышами. Сток стоит. До сюда они скосили. И вон какое поле еще не скошено. Здесь возле горы. Знаете, сколько травы тут? Вот тут. Если скосить вон. Сбоку. Очень много. Не надо сейчас ходить, ездить куда-то на сенокос далеко. Возле села можно там для коровы набрать сено. Потому что единичные коровы остались в селе. Такие дела. Искупался один день. И на следующий день уже погода резко поменялась. Сейчас уже на пляже мало. Только дети купаются. А так взрослые, думаю, уже не ходят. Сейчас каждый день вот небо купает нас. Такие дела. Запах травы он чувствуется. Ну ладно, ребят. Обратно пойду я. Такое небольшое видео. Как и обещал, видео будет часто выходить. Есть будет что смотреть. Сейчас уже буду выкладывать очередной поход.
И в конце еще, наверное, хочу сказать, не надо меня сравнивать с другими каналами. Я совсем другой, живу своей жизнью, показываю свое. Не надо учить меня чему-то по другим каналам. Я буду свое делать все равно, что бы вы мне не писали. Я к вашим советам присматриваюсь. И все комментарии читаю. А делать все равно буду свое. Так что смотрите, как есть. Вон корова единственная. На сегодня все. Всем пока, ребят. Ждите новое видео.